Всевышний Аллах прощает сразу. Вы можете годами совершать грехи и ослушаться Аллаха, совершать грехи один за другим. Неважно, осознанно вы их совершаете или нет. О Аллах, я знал, что молиться обязательно, но я не молился. Я знал, что это грех, но все равно делал его. Я знал, что это запретный заработок, но все равно продолжал работать там. Я знал, что лжесвидетельствовать это грех, но все равно сделал это. Я знал, что нельзя такое говорить, но все равно это сказал. Я обидел моего брата, потому что был зол на него. Я не помог соседу, потому что забыл про него. В те дни я думал только о себе. Я знал, что нельзя грубить родителям, но все равно сорвался на них. Меня захлестнули эмоции в тот момент. Что бы это ни было, сколько бы вы ни грешили, сколько бы ни ослушались Аллаха на протяжении многих и многих лет, вам достаточно покаяться перед Аллахом за все грехи, и Он простит вам. Ведь Всевышний Аллах говорит: «Скажи моим рабам, которые излишествовали во вред самим себе, не отчаивайтесь в милости Аллаха. Воистину Аллах прощает грехи полностью, ибо Он прощающий, милосердный». Даже если раб переступит все границы в совершении грехов, и так будет продолжаться многие годы, если он всю свою жизнь будет грешить, все равно пусть не теряет надежду на милость Аллаха, поскольку Аллах прощает все грехи. Вернись к Аллаху, покайся перед Ним. Но это кажется слишком легким, ведь когда мы просим прощения у какого-то творения, они не прощают нас так легко. В результате люди делают то, что в психологии называется проекцией. То есть мы проецируем человеческую неспособность прощать легко и сразу на самого Аллаха. И мы начинаем думать, что Аллах тоже сразу не прощает. Люди говорят себе: «Как Аллах простит меня? Ты хоть знаешь, сколько грехов на мне?» Да, я тоже слышал про аят, где Аллах говорит, что прощает все грехи полностью. Но, брат, ты же понимаешь, я такие дела натворил. Я безнадежный грешник. И ты даже не представляешь, насколько я далек от того, чтобы надеяться на прощение от Аллаха. Вы даже не представляете, как много людей пишут мне: «Я знаю, что Аллах гневается на меня. Я знаю, что Аллах ненавидит меня». Просто невероятное количество мусульман считают, что они никогда не заслужат прощения от Аллаха, что даже надеяться не стоит. Я хочу, чтобы вы знали одно. Вина – это хорошее и полезное чувство. Именно с этого мы начали. Но есть и искаженное чувство вины, когда человек думает, что из-за тяжести своих грехов Аллах никогда не простит его. Он теряет надежду на прощение от Аллаха. Знаете, кто убежден, что Аллах не простит его? Иблис. Он убежден в этом. Если я разделю с ним это убеждение, то значит я в пропащей группе. Я ни в коем случае не должен так думать про себя. И вы ни в коем случае не должны думать, что Аллах никогда не простит вас. Этого нельзя делать. Не поступайте так с собой. Есть еще одна фраза, которая может привести к отчаянию. Аллах гневается на меня. Аллах ненавидит меня. Что удивительно, хоть в Коране и встречаются слова «карахия», «карага», глагол «якраху», что означает «ненавидеть», «чувствовать отвращение», Всевышний Аллах не использует это слово в отношении людей. К примеру, Аллах не говорит, что Он ненавидит кого-то. Он говорит, что не любит такого-то. Да, Всевышний Аллах не любит определенные группы людей. Но Аллах нигде не говорит, что Он ненавидит определенных людей. Когда же Аллах говорит, что ненавидит что-то, то это обычно какое-то действие, совершаемое людьми.